Вкусно во всем. Основной исторической проблемой этого блюда фасолька по-бритонски является несколько сотлетняя дискуссия: какое вообще отношение это блюдо имеет к Британии одной из частей Франции? Где, как оказалось, о существовании такого рецепта никто не в курсе? А интерес связан с тем, что уже более столетия это блюдо, если не номер один, то точно входит в пятерку самых популярных блюд Польши. Фасолька по бритонску с и бочком ее полное название, поясняющее, что в фасоли обязательно должна быть колбаска, варено копченая, как правило, и желательно копченый бекон, что, собственно, мы и будем использовать. Колбаску варено копченую, ароматную, бекон копченый, фасоль, желательно белую, достаточно большую по размерам, обязательно томаты, точнее томатное пюре, из овощей лук и чеснок, из специй соль и сахар. Да, тут сахар важен острая и неострая паприка, лавровый лист, душистый перец и гвоздика. И конечно майоран. Польскую кухню невозможно представить без майорана. А также совсем чуток растительного масла. Что чем заменить, а может чего еще добавить, расскажем по ходу приготовления. Которое начнем с замачивания фасоли. Иногда говорят, что это должны быть только белые бобы. Но это неправда, подойдет любая фасоль практически. Главное покрупнее и побелей. Заливаем фасоль холодной водой и чуть подсолим. Опровергнув еще один миф о том, что солить фасоль до готовности нельзя. Не только зя, а и необходимо. От этого она станет шелковистая что ли на вкус. Солите и не бойтесь. Замачиваем на ночь или более и обязательно в холодильнике иначе может закиснуть и тогда и за 3 часа вы ее не сварите. На следующий день начнем с ее отваривания. Насыпали в кастрюлю, залили водой, где-то на 1,5-2 см выше уровня фасоли. Это считается высшим шиком сварить фасоль так, чтобы жидкость вся впиталась в зерна. Доводим до кипения. Кстати, если ваш организм, скажем так, нетрадиционно реагирует на бобовые, рекомендуют после закипания минут через 15 воду слить и залить заново холодной водой, а далее как обычно. А обычно это добавляем лавровый лист и душистый перец. Посолим, я уже говорил, это никак не сказывается на скорости варки, зато положительно сказывается на вкусе. И немного растительного масла. Кислота растительного масла поможет размягчить и быстрее вариться фасоль. Варим около часа до мягкости фасоли. А пока она варится у нас куча времени, которое потратим на подготовку остального. Нарежем овощи лук кубиками, не очень большими, по-домашнему. Чеснок тоже кубиками. Иногда, к слову, его не добавляют. Колбаска должна быть обязательно варена копченой и обязательно ароматной. От этого зависит финальный запах и вкус. У нас домашняя колбаска, похожая на краковскую. Кстати, нюанс. В Кракове, да и не только в Кракове, а и по всей Польше, вы не сможете купить краковскую колбасу. Вас просто не поймут. Конечно, краковскую, то есть сделанную в Кракове, вам найдут, вероятно, но это почти точно будет не то, к чему вы привыкли. Наша краковская – это советский маркетинговый ход, когда никому в Польше неизвестную колбасу назвали таким именем. Кстати, по вкусу она в большинстве случаев просто довольно гаденькая по сравнению с любой польской варено-копченой колбаской. Поэтому ищите крупнокусковую, не очень жирную, вкусную варено-копченую колбаску. А вот к бекону меньше требований. Варено-копченый или просто вареный. Нарезаем кубиками. Он должен быть достаточно жирным, чтобы потом получить из него достаточно много ароматного жира. И с него начинаем жарку на сковороду немного растительного масла растительного для запуска процесса. Высыпаем порезанный бекон и на огне ниже среднего 3-4 минутки вытапливаем из него жир. С этого момента на кухню начинает идти поток страждущих, голодных и не очень, узнать что происходит и когда ждать. Вытопили и добавляем лук с чесноком. Аромат еще больше усиливает. Огонь не увеличиваем, по сути будем тушить, обжаривая. Ароматизируя жир, помимо запаха копчености, еще с запахом лука и чеснока. Минуты 3-4, пока на луке не начнет появляться легкое пожелтение. Тогда аккуратно снимаем лук с беконом. Аккуратно, чтобы жир еще остался в сковороде, на котором мы будем жарить колбаску. Огонь увеличиваем нам нет необходимости тушить колбасу. Нужна лишь поджаристая корочка. Получили корочку, выключаем огонь и убираем колбаску со сковороды, чтобы не впитывала в себя лишний жир. И вот наконец соус и тушение. Сначала пюре томатов в кастрюле прогреем. Пюре не путайте с томатной пастой. Это протертая мякоть помидоров, рецепт которой есть на нашем канале, кстати. А можно приготовить из свежих помидор или заменить на пассата, пюре итальянского производства. Или на баночку измельченных помидоров в собственном соку. Если соус слишком густой, добавьте грамм 200 воды. Начало кипеть, добавляем лавровый лист, душистый перец, его в Польше называют ангельские зелье. Красиво, хотя связано с Англией, а не с ангелами и гвоздику, а также по полторы ложки сахара и соли для начала. А остальное добавите в конце по вкусу. И добавим паприку, сладкую и острую. А можете только сладкую, хотя ложка острой острым блюдо не сделает. Дадим покипеть минут 5 для смешения вкусов и запахов. И добавляем лук с чесноком и беконом. Дадим провариться с той же целью уже минут с 10. И только после этого добавляем колбаску. И майоран. Если его добавлять раньше, почти весь запах уйдет. А сейчас в самый раз. В некоторых рецептах добавляют еще базилик, орегано, тимьян. Но это уже современное влияние в этом рецепте. Дадим закипеть. И тогда последний этап. Добавка отваренной фасоли которая уже мягенькая, кисленький соус ей уже ни почем. Добавим воды для более жидкого соуса. Иногда добавляет красное сухое вино. Вкусно, но не аутентично для этого блюда. Все-таки алкогольные напитки поляки, как и мы, предпочитают принимать вовнутрь. Часть фасольки возьмем в плошечку и раздавим в пюре. Это загустит соус без потери в массе. Заодно попробуйте на соль и сахар, доведите до кипения и выключаем огонь. Это обычный обед или ужин в польских семьях. В 90-х у меня было впечатление, что фасольку по-бритонски не подвали, разве что в парфюмерных магазинах. А так это, пожалуй, самое распространенное блюдо было в те времена. Да и сейчас в семейных кафе у него почетное место. Это вкусно, Соус слегка кисленький, слегка. Сахар сбивает острый кислый вкус. Пряный за счет овощей и специй, во многом привычных нам. Фасолька очень мягкая и шелковистая, придающая эту самую шелковистость слегка копченому вкусу и непередаваемому ангельскому аромату. Аромату теплого дома. Смачнего! Приятного аппетита вам и вашей семье! Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!